Ага, ми маємо можливість на цей момент, оскільки не могли до цього зв'язатися, з російським журналістом Павлом Канигіним. Його звільнили. Про це повідомляє телеканал Дощ. Ю». В ефірі він уже був там. Тепер долучається до нас. Маємо можливість запитати у Павла, що ж сталося, яким чином його затримали. Перш за все, хочу запитати, як ви себе почуваєте. Алло, ви да слухаєте? да, да вас васлічні. Да, и, пожалуйста, да, как, э, как вы себя спасибо, чувствуете? Вы да. все-таки целую ночь были в э, плену у сепаратистов? Да, да сейчас, ну, сейчас я их не видел. Я, получается, что на меня освободили. Правда, сам момент этого освобождения я не помню. Я очнулся сегодня в, в какой-то гостинице вот, от того, что меня ну, разбудило, а, разбудила администратор в Донецке, да, гостиница Донецка, и спрашивал, буду ли я продлевать там, я спрашивал, а где я вообще нахожусь, она сказала, что вас привезли там ночью, да, в гостиницу, вас вот, подвели в номер, при этом я шел своими ногами, все равно, при этом я шел как-то очень странно, вот, и, в общем судя по глазам администратора гостиницы, она, в общем, подумала, что, наверное, какой-то лунатик, потому что, если я сам своими ногами пришел, а потом спрашиваю, да, кто меня привез, такое какое-то странное впечатление. Я предполагаю, что мне что-то подсыпали в воду, потому что перед тем, когда, как в, общем, в процессе вот всех допросов, меня напоили какой-то водой, и, и это уже была финальная стадия, да, допроса, и после этого я постепенно уже как-то отключался и уже не помню, что было дальше. Вот. А началось все еще в Артемовске, в которую я приехал ощущать а, а, вот этот Референдум, который устроила э, Донецкая Народная Республика. Э, в Артемовке была ситуация очень интересная, потому что там мэр Алексей э, отказался пытался содействовать, это самое для э, вот этих вот отворченцев. Э, и они как-то вынуждены были сами выкручиваться из ситуации, находить здание, чтобы там организовывать какие-то свои избирательные участки. Вот. И мне казалось, что ситуация очень интересная. И мы туда поехали вот вдвоем с моим коллегой, корреспондентом «Зюдвест Пресс», немецкий корреспондент Штефан Шолли, вот. Целый день мы там с ним работали, ездили по участкам, вот. собирая информацию. Я передавал ее на наш онлайн, в новую газету. Вот. И уже в самом, в самом конце дня, когда все уже закончилось, в 11 вечера, мы с ним ужинали. И к нам подошли, это, в кафе пять, человек, пять ополченцев, и, и они были без оружия, правда, и сказали, что у них есть ко мне претензии по поводу того, как я освещаю а, Я спросил, в чем, собственно, стоит их претензия. и Они мне сказали, что им не нравится то, что я описал, да, вот как я описал их бюллетень, как он выглядит, да, а, да я написал, что бланк выглядит очень серьезно, что это какая-то бумажка, которую можно написать в любом принтере, я даже могу дома сделать сам, вот, а, их это очень сильно возмутило. Второй момент, который их очень сильно напряг, это мой пассаж о том, что Э, на референдуме на приходил голосовать в основном лично зрелого и пожилого возраста, молодежи было очень мало. Вот, э, вот эти вещи, как бы, так их э, очень, очень, их разъявили, но ну, я объяснил, что я журналист, моя задача объективно давать информацию, я не на вашей стране, не на чьей-то еще, да, я в я ровно в вот, и вроде бы как э, конфликт э, был снят но они меня заставили при этом пойти а, после вот, объяснения да, такого короткого вопроса, заставили пойти на площадь Артемовской центральной, где тоже также были люди, которые жаждали каких-то а, каких-то еще объяснений. А, типа, выйди к людям и объяснили, да, теперь нам объясни, переобъяснить вот всем остальным. Ну, не Спасибо, вот, спасибо, вот, Павел. Не, не, не да, извините, вас стало немножко плохо слышно. Э, мы очень рады, что вы уже на свободе, уже не под контролем террористов в Славянске. Я нагадаю нашим глядачам про то, что это был э, российский журналист, э, журналист «Новой газеты», которого затримали в Славянску, долгий час протримали, его мало, верно претензии до того, каким чином он высветил...